Sabes en Feli solo tu muy armis venit fluviali. Епископ не знал о моей ереси. Я собирала тайны, как верующих. Казалась праведной, как настоящий ангел. Но я никогда не любила его бога. Не так, как старых богов. Истинных. Творцов древних. Вся твоя жизнь ложь? Значит, от чести не осталось и следа. Архиепископ ужаснулся, узнав правду о моей вере. И я замкнула его уста. Пора замолчать и тебе. Покажи мне все.
что зря? Мои ноги поцелованы Богом! Я быстрее ласточки! Как ты самоуверена, дитя? Конечно, у меня ведь чудо-ноги. Чудо-ноги? По мне, так обыкновенные. Внешность обманчива. Ты слышал о великом Фидипиде, герое древности? Пробежал от марафона до Афин, чтобы сообщить о победе. И знаешь, что потом? Упал замертво. Как? От бега? Путь был далек. Сражаться девочкам нельзя. Но я буду как Фидипид, быстрейшим гонцом из всех, кто когда-либо жил на свете. Чтобы, когда норвежцы победят саксов, быстро доставить весть о том королю? Эти слабаки! Вот еще. Так что, бежим на перегонки? А то я уже всех в мире победила. Ну, раз так, вперед! О, Фидипид! Дай мне скорости! Посмотрим, что за чудо-ноги. Ты быстра, признаю. Но меня тебе не... Из всех саксов только ты, малышка, заставила меня так попотеть. Я и не думала, что проиграю. Но ты быстрее ветра. Достойный соперник. Я очень рад, что тебе понравилось. Ты любишь интересные места? Я была везде в Эссексе. Тут столько всего страшного и волшебного. Я ради таких мест и живу. Подарю тебе свой дневник. Он зовется «Чудесные странствия, стремительные чудо-ноги». Прощай! Skyles Andreas Dominus Noster et Kia Ita Hes. Подойди, Эйвор. Мне и тут все слышно. Нечестивцы хотели убить меня, но никто из них не преуспел.
Альфред, ты позабыл о законах гостеприимства? Я сделал все, что ты просил. Это верно. Но не каждый враг врага становится другом. Ты же человек слова и воин божий. Конечно. Я живу по его заповедям. Гудвин. Лишь это серебро ты возьмешь с собой в Дракар. В память о жертве Христовой и нашей щедрости. Я предлагаю тебе выбор. Жить среди нас во Христе. Или умереть язычником на поле боя. Не отказывайся от вечной жизни. А если я не согласен? Эйвор, это дар надежды. Возможность жить дальше после смерти тела. Отказываться глупо. Рухнет вскоре твой трон, западных саксов король. Хлопают воронов крылья, несут поражение боль. Ты ошибался, Гудвин. Его уже не спасти. Предлагал надежду. Она мне не нужна.